Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення, щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. старый психиатр и вот оставляет своему сыночку наследство говорит ну сыночек у меня значит нету большого богатого дома я там не оставляю тебе большой счет в банке но я оставляю тебе клиента который ходит ко мне уже 20 лет и будет продолжать ходить и вот у меня с него регулярный еженедельный доход есть ход в одно и то же время час длится сессия приносит там 50 долларов за консультацию тебе хватит значит Папочка лежит уже при смерти, прибегает к нему сыночек и говорит, папочка, я молодец. Ну, что такое? Ты лечил его 20 лет, а я его вылечил за один сеанс. Папа говорит, ну блин, я же тебе такое наследство оставил, ну как ты мог так поступить? Вот так, эм, это анекдот про то, что нельзя привязывать клиента. Якщо подивитися на звернення до психолога чи спеціаліста з практик розвитку, статистика вказує на таку особливість. Якраз людина, що найбільше потребує допомоги і живе з думкою, що в неї все гаразд. І нерідко лише близькі люди здатні мотивувати таку людину зайнятися собою. У всьому цивілізованому світі звернення до спеціаліста є абсолютно нормальним. Будь це спеціаліст зі штифування підлоги чи більш тонкого напрямку. Культура пострадянського простору грішить самодіяльністю та самолікуванням. Частково тому, що ми економимо чи просто не маємо зайвих коштів, частково доступністю інформації та засобів для експериментів над собою. І, врешті, не до кінця розвиненою культурою звернення. І ще одне будь-яке, у тому числі до психолога звернення, передбачає вибір. Вибір якісної послуги і надійного спеціаліста, що має бути і чому точно не місце у якісній психологічній допомозі: конфіденційність, безумовний професіоналізм, відповідність запиту клієнта, попередній договір як фінансовий, так і узгодження часу зустрічі, і приблизної тривалості сесії. Це найперші положення етичного кодексу спеціаліста. Якщо розглядати зустріч клієнта з психологом в традиційному розумінні. А як правило, таке найперше уявлення про психологічну допомогу. Маємо зустріч, консультування чи терапевтичну сесію. Консультування вирішення з психологом конкретної проблемної ситуації займає від 5 до 20 зустрічей година раз на тиждень. Терапія, робота з умовно кажучи, перезавантаженням підсвідомих глибинних установок клієнта. Її інтенсивність, тобто кількість зустрічей на тиждень, і тривалість, залежать від віку клієнта і того наскільки непродуктивним є його спосіб мислення і життя зараз. Але якщо терапія продовжується понад два роки, і у жодній сфері людина не просунулася, або її стан ще й погіршився, це є тривожним показником щодо вибору підходів та форм взаємодії. Напевно, найперший показник власне відчуття комфорту та позитивної динаміки. Є деякі тонкощі, що допомагають оцінити на старті, чи не маємо ми справи з дилетантом чи маніпулятором. Трохи шокуючих подробиць саме зараз. Стереотип, що доросла людина незалежно від того, як у неї прийшло дитинство, в якому середовищі, у якій родині, які були ці родинні звички, вона зможе сама впоратися з тим, що у неї в житті відбувається. Звісно, людина може сам будувати свою життя, но дуже цікаво узнать які імпульси порождаються в ньому і чому не який он говорив, що бессознательно, от самоамифическое бессознательное, про яке говорив Фрейд, це наш опыт, прежній опыт, який ми пережили. Можемо сказати, що це дуже індивідуальна річ. Та ситуація, яка для одної людини буде, ну, зовсім нормальною, і вона може впоратися сама, іншій людині вона буде досить травматичною, і тут вже без спеціаліста на якийсь новий рівень перейти, ну, неможливо, так? Так, єс люди, у которых хорошо организован доступ к собственным ресурсам. Есть люди, у которых он по какой-то причине, по причине воспитания или какие-то ситуации были травмирующие, это доступ, доступ затруднен. И вот задача хорошего психолога это расчистить доступ к этому ресурсу. При хорошей, эффективной, качественной работе человек получает возможность использовать лучше свои внутренние ресурсы. По каким-то причинам они могут быть, доступ не может быть нарушен. Там человек не может отставить свои границы адекватно. Допустим, он не вырастил все способность правильно Отстаивать границы. То есть это агрессия, но это агрессия, которая социально неприемлема. То есть може там может быть какая-то агрессия, спокойно там сказать: "Нет, нужна ситуация". А это может быть социально неприемлего, просто драться лезть сразу. Не было модели поведения внутри семьи, которую он мог бы у себя скопировать, интроицировать и потом ими пользоваться. Поэтому некоторые люди справляются с ситуациями лучше, некоторые хуже. А чьи залежністю віку людини і ефективності роботи у з психологом, чи в тренінгах, чи в якихс практиках. чем лучше состояние организма у человека, чем более он здоров физически, тем лучше будет идти работа с психологом. Потому что если это пожилой человек, и у него просто нет физического ресурса, там, уже мышление какое-то у него замедленное, то, конечно, работа будет чуть хуже идти. Старым людям сложнее изменяться. Если это ребенок, который зависит очень от мамы, то там большей степени нужно работать с мамой, потому что обычно ребенок отражает бессознательной матери. Он живет так, чтобы маме было удобно в этой жизни, хорошо. Но ну, это он делает неосознанно. И обычно лучше работать с мамой и папой, чем с ребенком. Но с ребенком тоже работать полезно. Если мы говорим про классическую психологию, как выглядит целиком нормально психологическая консультация или сеанс терапии? Чего тут ну, точно не может быть? Во время психологической консультации важно, чтобы психолог придерживался этических норм. Конфиденциальность, то есть информация, которая услышана от клиента или узнана психологом во время работы, не должна разглашаться. Психолог должен работать на конкретного клиента. Если его пригласили родители клиента или дети клиента или начальник по работе, то все равно, согласно этическим нормам, психолог должен работать не на начальника, не на родителя, не на детей, понятно, а на самого клиента. То есть решать его проблемы, распутывать его какие-то клубки, которые его привели в странную ситуацию. Психолог должен заранее предупредить, что он не будет работать на третье лицо, будет работать на клиента. Следующее, психолог не должен вступать с ним в двойные отношения. То есть либо ты психолог, либо какие-то другие вещи. То есть это не может быть человек, с которым ты связан по бизнесу, это не может быть твой близкий, родственник. Запрет на двойные отношения то есть только психологическая консультация. А нельзя человека привязывать. Очень четкие должны быть рамки, границы, финансовые договоренности, все должно быть четко. И если психолог видит, что он не в состоянии, допустим, помочь сейчас, либо терапия закончилась, то есть он должен таким образом выстроить эти отношения, чтобы не оставалось привязанности к нему то есть не ставить клиента себе в зависимость, не говорить там, что я могу решить твои проблемы. Часто таким грешат люди, которые не относятся к психологии, а люди, которые относятся к волшебникам. Они говорят, что я что-то вижу в тебе, но ты сам не видишь, потому что у тебя способности нет, а вот я вижу. И если ты мне придешь и заплатишь определенную сумму денег, тогда я тебе все это починю. Вот этих людей надо бежать. Психотерапевт должен в таком состоянии держать клиента, чтобы он был свободным. У меня очень строгое правило, которое если нарушается, то терапевта больше никогда нету на фестивале. Это человек может в любое время покинуть мастер-класс, отказаться делать упражнения без комментариев терапевта. То есть сказал: "Я ушёл все, Ты не можешь его остановить. Знаешь, есть такий страх у клієнта, щоб психолог може по-мовою нашої волі, якісь моделі поведінки чи не свій смак, якось наш характер переробити, так що ми не помітимо. Это хороший вопрос. Да, в общем-то, во время сессии психотерапевтической, на психолога обязательно должен ну, на какой-то, может, не на первом, возникнуть перенос, ну трансфер, как на мамочку, на папочку. То есть э, не то, что он станет видеть вас маму или папу, но чувства будут похожи. И поскольку обычно ребенок старается подстроиться под мамочку, возможно, клиенты будут подстраиваться от психотерапевта. Есть такая тема, может быть. Поэтому я, в общем-то, рекомендую, прежде чем куда-то идти, навести справки о нем, посмотреть, что происходит с людьми, которые после его сессии, сохранять критическое мышление, в общем-то, следить за собой. Вот. Я это прививаю, то есть я как бы с своим фестивалем постоянно борюсь с этими страхами, которые у людей по поводу психологов. Я прививаю у людей ну, такое качество, как принадлежать себе человек, который посмотрел там тысячу тренингов, он уже может оценивать, что перед ним за человек и что от него ожидать, выполнит он эти ожидания или нет. То есть он как будто бы дистанцирован уже немножко и не сразу бухается в эти отношения. О, божечки, спаси меня, психолог, ты всемогущий. Страх есть, но нужно сохранять сознание. Окрім класичних підходів, є такі психологічні практики, досить ефективні, ми знаємо, які десь нагадують езотеричні якісь знання. Тобто використовуються, наприклад, карти таро, чи використовуються такі фігурки, такі іграшки, так? чи група людей вона використовується як інструмент у цих практиках, де розпізнати, чи це ефективна психологічна практика, чи це якісь ну, така інша, інша розвага про інше. Карти таро можуть бути інструментом для. проекции. Это может быть диагностический материал. Например, я вам рассказываю историю о том, как я в детстве мне мальчик какой-то в школе подносил портфель. И я вам это показываю на картах таро Говорю, вот эта карта похожа на этого мальчика. Это называется метафорические проективные карты. Я с помощью карты рассказываю вам какую-то историю. Точно так же на игрушках. Когда ты на игрушечках расставляешь свою ситуацию, очень удобно моделировать. То есть ты переставляешь игрушечки и говоришь, как бы тебе хотелось, чтобы это было. Во время расстановок, это называется, расстановки, человек отбирает для себя то состояние, находясь в котором все члены системы будут, во-первых, довольны, во-вторых, у него не будет напряженности. Да, происходят волшебные вещи. Он приходит домой, на него смотрят близкие люди. Ага, Сегодня это уже, допустим, не тот Вася, который хочется погонять веником за то, что он заболел и не может помыть квартиру. А сегодня это тот Вася, который заболел, и поэтому ему нужно чай принести слипы. Он, он, он по-другому выглядит. Очень интересно в этом смысле групповая психотерапия. В индивидуальном такого не сделаешь. А в групповой можно какие-то модели, новые модели поведения попробовать на других людях, поэкспериментировать. Какая будет обратная связь, если я буду вот так вот выглядеть, так себя вести или по-другому. Это можно. Поэтому человек после групповой психотерапической работы, он имеет можливість як то прогнозувати живе в інших людей, Да до речі, про групові сеанси психотерапії можемо сказати, що окрім енергії власної власного ресурсу, так є такий ефект синергії. Коли ще ресурс групи, він додається до нашого власного і це ну працює в рази більше, але це напевно більше для екстравертів, так грубова психотерапія. Чим більше людей, тим більше можна відразитися В их глазах все же люди разные. Можно на каждом опробовать способ поведения какой-то. Вот. Я даже знаю, есть такая практика. Называется 8 бессмертных. Называется пафосно. Может выглядеть как какое-то волшебство, но значит, 8 каких-то стереотипов поведения, 8 членов группы, и каждый из этих членов группы Розигривати один з этих стереотипів. Вот. Таким образом, человек смотрит, как это влияет на других, как это влияет на его самого. І наприклад, якщо це психологічна практика, тобто якихось містичних прогнозів на далеке майбутнє чи якихось таких чарівних передбачень вона не включає. Що та -то з тобою сичі, там кірпічопадьом припилиють сужена і так далі. Трохи подробиць як розпізнати, коли а, перед нами не психологічна практика, а якийсь ну психокульт, коли якийсь а, володар світу з'являється в нашому житті і каже, що зараз за прямо зараз він вирішить всі наші питання назавжди, змінить життя на краще на три на рахунок Три така поговорка є, Хочеш денег создай нову релігію. психокульт. Это такая очень сладкая штука для человека. Отличие нормального психологического, психологической школы какой-то, где учат ораторское мастерство или там ешталь, там, или психодрама, или самодрама, от психокульта заключается в том, что там нарушены этические нормы, о которых я говорила. Прежде чем идти, почитайте, на самом деле, что такое так и этические нормы психотерапевта. Обычно там идет привязывание клиента к этой школе, привязывание на эмоциональном плане. А вот есть еще такие э, понятия, как секта, там, э, то есть это уже религиозное течение, в котором действительно э, начальник является единственным и самым классным гуру, и эта группа, она претендует на мировое господство. Обычно они себя позиционируют не как школу психологии, а как новую науку, вот, какую-то универсальную то есть две отличительные особенности, по которым вы сразу распознаете религиозную секту, это наличие гуру, который самый главный, самый умный, и все остальные тля, то есть насекомые. Второе, это они будут вас отрезать от социума. То есть у вас начнут рваться связи с семьей, с прежними друзьями. Это будет позиционироваться как то, что вы теперь относитесь к какой-то элите, а они все, то есть насекомые какие-то, не очень умные. Мало того, в некоторых эзотерических школах даже вредно общаться с людьми, которые не состоят в этой эзотерической школе, потому что они там какие-то по энергетике не такие. Манипулятивные техники людям широко и давно известны, не стоит их бояться, вы все их точно знаете и точно это почувствуете. Значит, это там ложь, создание чувства вины, утаивание информации, выпячивание одной информации, скрытие другой информации. М -м, обычные способы. Или же, допустим, человеку очень чего-то хочется, и он не может от этого отказаться. Хочется бессмертия, кучу денег, там, много секса, и он не может отказаться от того предложения, которое ему, допустим, предъявляет данная то есть, там, у тебя будет секс, там куча денег, там, бессмертие точно, лишь бы ты нам принадлежал. Вот этот человек не может отказаться и с жадностью это. Значит, ну, надо сохранять сознание. У человека есть четыре, ну, по экзистенциальной психологии у него есть четыре данности, с которыми он не в состоянии справиться. Не может справиться. Это то, что он смертен, то, что он одинок по определению, то, что он свободен и то, что все бессмысленно закрывая эти дыры, человек чувствует себя более-менее комфортно. То есть каждый день мы придумываем в себе сами смысл, мы избавляемся от одиночества, мы коммуницируем. Свою свободу мы ограничиваем тем, что говорим, нет, я это сделать не могу, потому что там какие-то есть социальные рамки. То есть я сейчас, допустим, я не могу сейчас скачать на стол и прыгать. Я ограничила себе эту свободу, мне так спокойнее, я чувствую рамки, в рамках мне спокойнее. И человек не знает о том, что будет с ним после смерти, реально не знает. Ну кроме, конечно, волшебника. Волшебники знают. Вот, если эти четыре базовых страха человеческих удовлетворяются, он чувствует себя хорошо, комфортно. Мало того, у него есть больше силы, надежды, чем у человека, который не обладает этой уверенностью. Поэтому, в общем-то, вера, она положительно сказывается на психологическом состоянии человека. Но нужно понимать, что с вами происходит в этот момент. Просто вот эти четыре базовые проблемы, они перекрываются. И думайте о том, кто вам их будет перекрывать. То есть выбирайте религию тоже как-то, ну, более-менее, будущее сознание. Деструктивные религии ⁇ это те религии, которые наносят вред здоровью и вред социальным контактам. Вот их избегайте которые не наносят вред здоровью и социальным контактам. В принципе, можно. Но я говорю, что нужно быть осторожным, потому что можно повестись на вот это. Да, вам вас избавят от этого страха, от этого напряжения. но могут потом с вас захотеть подороже чуть-чуть. И вот еще, да, психокульты и деструктивные какие-то тоталитарные организации, они стремятся контролировать все сферы жизни человека. То есть, если вы приходите к психологу, допустим, вы обсуждаете с ним... Он не начинает контролировать вашу сферу, все сферу вашей жизни. Он не следит за вами. Иногда для того, чтобы держать человека в психокульте, используются какие-то техники, о которых не говорят самому клиенту. При работе с психологом он должен вам уметь объяснить ваш каждый шаг. Почему он сделал то или иное упражнение с вами. Пускай приводит научное обоснование, с какой теории он это взял. Он должен объяснить каждый шаг. Особливо, коли проводить експеримент, то тобто, есть гештальний терапіт, він говорить, а зараз ми з тобою пройдемо експеримент, ти представиш, що на этом стуле сидить твоя мама, і ти ей свои чувства. І вот. человек соглашается или не соглашается на управління. І коли, наприклад, клієнтка жінка, і в неї виникають почуття до психолога чоловіка, про що це? Звичайно, це все одно буває, тому що психотерапевт Работают с помощью трансфера, то есть переноса у клиента, формируется доверие, без, ну, без этого не будет работы, и определенные фигуры он все время проецирует на психотерапевта. И здесь очень важно, чтобы психотерапевт отличал себя от этих фигур, которые на него спроецированы клиентом, и работал тем способом, которым клиент организовывает пространство вокруг себя. Любовь, которая возникает в этих отношениях, это материал для работы. Это не что-то такое, там, ура, там, вторую половинку нашел, это материал для работы. Для того, чтобы вступить в сексуальные или любовные отношения, если уже очень хочется, нужно завершить психотерапию, подождать два года, если не отпустят, тогда уже можно. По правилам. правам. Психолог не має права вступати в любовні або сексуальні відносини зі своїм клієнтом. Це То запрещає. Це будуть двойные отношения. Я працюю з психологом два роки. Мене бентежить, що він з'їжджає на політичні теми. І мене це бісить. І за свої гроші я не готовий говорити про політику. Євген Харків. Нарушение этических норм психолог не должен говорить с человеком о политике, должен быть вне политики, не обсуждаться религиозные предпочтения, политические вопросы, там, сексуальные. Там, ну, в общем, он должен сохранять нейтральность. Приймати розповідання клієнта, його сексуальну приналежність, орієнтацію, там його пол, його возраст, його соціальний статус. Нім'ять права того робити. Всіх буде бісити. Мене теж бісило. Я потрапила у столиці на один жіночий тренінг. Увесь тренінг був з таким інтимним змістом. А під кінець тренер запропонував всім роздягтися, щоб перевірити, наскільки ми вже розкуті і вільні жінки. Ми з подругою пішли звідти і чим закінчилося, не знаю. Наскільки це нормально? Вероніка 27 років. Це хороше, що тренер. ще приду Я відвідую психолога, психоаналітика чотири роки раз на тиждень одна година. Але я не бачу результату ні в свідомості, ані в житті нічого не зрушилося. Чи правильний висновок, що психолог не вдалий? Марина. Я думаю, что нужно поговорить об этом с психологом, потому что может вы к нему пришли не с теми ожиданиями. Надо бывает, что клиент заказывает, чтобы ему прискакал принц на белом коне. Принца нет, клиент разочарован. Или же подожди, что он начнет зарабатывать денег, откроет свой бизнес, а этого не происходит, и он тогда думает, что психолог не работает. То есть обязательно нужно поговорить об этом с психологом. Какие ожидания? Может быть, психолог неправильно себя позиционировал. Прежде чем уйти от такого психотерапевта, нужно это с ним обсудить. Что ожидали, что не получаете. И, возможно, психолог перестроит работу и будет работать на то, что вы хотите получить. Молчать не надо. И такой вопрос тогда к вам встречный. Почему вы ходите к нему четыре года и до сих пор этого не предъявили? Я пішла до психолога, три сеанси відбула, і мені дуже некомфортно, бо він мене якось пресує, принижує. Коли я про це сказала, психолог пояснив, мовляв, це захисні реакції, ніби підсвідома відмова від роботи над собою. То де тут правда, Ніна Григорівна. Цьому психологу я вам скажу пора, самому йти на психотерапію. Чому? Во-первых, таке волшебне поняття, як те, що у вас щось в це, це к тому сленгу, це помощью которого психолог не може розгоріти з клієнтом, розгоріти на клієнту. Желание проломить защиту — это свидетельство о некачественной работе. Качество психотерапевта именно определяется. Это как раз та вот, вот часть работы психотерапевта, которая определяет его качество. Именно вот на него смотрите. Умение сработать с сопротивлением. Приведу пример. Если, допустим, эта женщина не может сказать своему начальнику о том, что ей не хочется выполнять эту работу, у психолога неквалифицированного возникнет желание заставить ее произносить какую-то фразу. У квалифицированного психолога возникнет желание работать с самим сопротивлением. Он спросит, что происходит, почему ты не можешь сказать эту фразу. И обычно за сопротивлением стоит какая-то история, работая с которой и производится на самом деле психотерапия. То есть эта история имеет ключ к тому, что человек не может ставить свои границы. хорошо, например, вы заставили в таки клиентку говорить эту фразу начальнику. Историю-то вы саму не распутали, а муж, а ребенок, а там кондуктор там, в троллейбусе, который двинул локтем в хребет. Халтура. Нужно научиться, то есть этому психологу пора на психотерапию, на супервизию. В кодексе психотерапевта в этическом сказано, что психолог должен работать в рамках того направления, которое он выучил, которому он обучился, в котором он сертифицировался. Вы, если он делает с вами какие-то техники, упражнения, вы можете попросить его рассказать о том, где он их взял, попросить у него сертификаты соответствующих сообществ. Ну, от, котра його там обучили, звісно, нужно это делать. Як би далеко ми не заїхали помилково, ніколи не пізно звернути. Як би далеко ми не зійшли в своїх образах, ніколи не пізно вибачитись. Як би ми не помилились, ніколи не пізно зробити новий вибір. Життя ще простіше, а скоро весна.